Мне кажется, плохая идея была идти сюда. А что здесь не так? Эта поляна слишком открытая, мне кажется. Я за щенков боюсь. Они уже взрослые и сами справятся. Но я пойду на охоту. Удачи. Ух, ничего себе. Ну, повезло, конечно. Какая громадина. Ну и как мне ее до дома донести?